Здравствуйте, друзья и гости канала, и подписчики. Зовут меня Митяй, и вы на моем канале. Со мной сегодня известная вам личность, которая в принципе в жизни не разобрался, какую добычу он берет. Вот. Совет он мой сходить в церковь проигнорировал. Но я же сказал, что буду брать крупную. Прем на рыбалку. Как вы думаете, куда мы прем? Недалеко от города есть водоем такой. Река течет. И запруда большая на реке. Текает вода. Есть надежда, что там немножко будет почище водичка. Водоем с очень интересным рельефом. Но почему-то рыбы мало. Может быть, потому что близко от Минска. Может быть, рыбы и хватает, но капризная. Может быть и так. И такой вариант. Что она есть, это факт, потому что это личные, скажем так, убеждения. Раньше мы туда ездили. Короче, долго рассказывать. Кому интересно, можете посмотреть предыдущую где-то как-то дальше. В прошлом году я там был, снимал. Написано было «Обидная рыбалка». А сегодня, собственно, мы едем проверить эхолот. Потому что у нас эхолот на прошлой рыбалке подвел, перестал работать. Рыбу мы не нашли, сели на белую. Ну и я вам скажу, собственно, наловили белой рыбы. Очень-очень много. Наловили бы. Есть момент. Наловили. Но Виталик просто в тот день не брал трофеев. Нет. Я их просто отпускал. Кому интересно предыдущее видео, рекомендую. Удовольствие было получено от и до. Но хищника мы не на. Ребята, мы пока с Минска выезжаем. Виталик вам попытается рассказать. В машине, правда, шумно. Вот. Хочу предложить вам рассказ Виталика. Все-таки клев-то у нас был. И я не просто так, я не шучу, что рыбы мы поймали. Мы действительно поймали рыбу. Да, много было отпущено, но мы-то поймали рыбы. Да, мы увезли с собой. Да, сам факт мы поймали. То, что хотел, он с собой увез. А он сейчас расскажет, почему, возможно, почему, одна из причин, то, что у нас клев был. Послушайте его рассказ. Взял я в прикормку, брал РС лещ и универсал. Чье производитель? РС-ка. Потом я взял, есть у РС-ки аттрактанты со вкусом креветки. Одну баночку взял, замешал совсем немного, грамм 50, наверное, на пачку прикормки. И добавил грамм 50 шоколада РФ. Это тоже аттрактант. Замешал тоже грамм 50 с водичкой. В принципе, на этом я мешал прикормку. Может быть, что-то из этого повлияло. Может быть. Потому что вкус креветки, скажем так, я пробовал первый раз. Ну, шоколад я пробовал уже неоднократно. Как бы, скажем так, что он помогает. Немного это помогает. Все равно запах привлекает рыбу. Хочешь или не хочешь. Ну, наверное, что-то, одно из них, что-то, скорее всего, повлияло. Да, рыба подошла. Рыба, лещ подошел. То есть сам факт, что лещ стоял. Да, сам факт. На прикормке он стоял. Как мы рассчитывали, что мы на забросе сделаем выход на яму. Мы когда приехали, по эхолоту посмотрели, сколько там метров? 1,2, 1,4 метра. И сколько метров надо? Нам надо было 45, до ямы. 45 у меня было. До ямы. До ямы 200 метров. О, и на какой катушке? Какой-то что? Наматывать сколько, чтобы завозить? То есть... Арену гаров. Кинули, сколько позволяет заброс. Я закидывал, заклипсовался. Нет, у нас стояло немножко на спуске. Там было где-то перепад сантиметров, наверное, 10-15. Да. Но он небольшой. Да, потому что я ловил глубина 1,4,
дистанция 45 А, метров. 1,4, 1,7. Да. Вот такой свальчик. Вот такой свальчик, вот на этом свальчике Вот вот такой пологий. с 1,4 и да, пологий свальчик, вот я на 45 метрах дистанции ловил. В принципе, лещ с глубины он пришел. На западной притолке он подтянулся. Однозначно. Вот состоял-то он на русле, сам факт, что он подтянулся на прикормку. Значит, что-то из этого ему нравится. Брал Скажем, очень аккуратно. да, до этого я брал Пил, просто... пил, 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 пил. А такого, чтобы, как в кино у Михалыча, Не, такого нет. такого нет. Такого Никита нет. Рыбалкин. Я думаю, скажем так, вначале я сказал, что крупняк я буду добирать, поэтому думается так, что в этот раз крупняк нас будет обходить стороной, поскольку слова были слишком резкими в этот раз. Но надежда все-таки Надежда, умирает да. последней. Так что не переключайтесь. Ребята, выехали, посмотрели на карту, чтобы заехать на ту сторону. Но здесь Дорога, участочек, вот этот конечно. участок. Разбита колея, здесь, наверное, лес возит. Да, скорее всего, здесь ездят. В общем-то, боимся мы сюда ехать. Поедем искать другое место. Там есть еще один заезд. Но боюсь я, что он будет такой же. Ребята, 7 часов. Мы еще не на месте. Не то, что не разложились, а мы еще не доехали. Короче, в три дороги пытались заехать, там жопа. А здесь вроде как Как бы проехать можно, как проезжаем. Тем не менее, это первый поворот со съезда. С асфальта, с кольца, С кольца. первый съезд. Вот, ребята, мы приехали. Приехали, смотрите, что там. Дорога затоплена. Сейчас будем искать другой подъезд. Хотел я подъехать вон туда вот и под лэп сразу остановить. Ребята, здесь есть объезд. Мы объехали вот это Чуть место. ниже камеры. Мы объехали эту лужу. Он лужа. Здесь есть объезд. Да, но мы еще не проехали до конца. Пока мы Дорожка- еще не Дорожка, проехали. я вам скажу, здесь Очень такая боевая. серьезная. Да. Дорожка здесь очень боевая. Вот так мы, ребята, добираемся до места. Без 28. 28. А выехали мы во сколько начинался репортаж наш? С нашего путешествия. Наверное, в 5. Вот так. Вот решили распалить кастрик. Ну, был я на воде, вышел, отрисовал здесь этот участок. Есть неплохие места, но рыбы не видно. Надеюсь, что, может быть, рыба проявит себя завтра. Я имею в виду, холод не особо рисует. А вот всплески есть сверху. И рыбу, я даже включил эту А-диаграмму, которая справа, типа флешера. И она показывает, что от дна ничего нету, а в пол воды стоит рыба. И пока не вижу термоклина. Наверное, его нету здесь. Может быть и нет. Все-таки течение, наверное, тут какое-то присутствует. Есть, да. Это не озеро. Ну, завтра еще походим, посмотрим. Мы здесь приехали поздно, сами понимаете. Пока мы тут разложились, туда-сё. В общем, сейчас будем отдыхать. Я не знаю, стоит ли это вам записывать, не записывать. Ну, если что будет интересно, я включу. Ну, я не хотел тебя будить, поэтому я в 4 сам встал. Я даже кофе не пил. Думаю, пойду, пока солнца нету. Пойду пройдусь здесь по кругу. Ну, и я, слышишь, и в 7 часов я приплыл. Так сколько меня не было? О! Надо взять же подгончик. Подгончик детей. Да. Может, где кину. Ну, это они зятя мне, да. Выбирали. Любимому папочке. Ты как? Ну, да. Джексон. Да. Джексон. Ну, да. Джексон. Ну-ка, улыбочку. Огонь, огонь, огонь. Джексон. На, жалко, надо фотки сделать было. Так, вот взял вот эту. Вот. Вот видишь, вот на него ты поймаешь. Потому что ты не сам покупал, а дочка, блядь, подарила с любовью. Между прочим, заметь, не китаец. Я боюсь закинуть на провода. Не закинешь ты на провода высоковат. Да, ну, я могу. А, ты можешь? Да.
Я могу, говорит. Я говорю, высоковато. Я могу, говорит. Не могу я, блядь, с этого делать. Я могу, говорит. Я говорю, высоковато, говорит, я могу. Да. Нет, здесь 3 грамма не катит. Это как-то совсем пошло выглядит. Совсем пошло выглядит. Давай я что-нибудь поставлю в районе. Ну что, неужели в прямом эфире? В прямом В эфире, прямом эфире. ребятушки, Тихо, поклевочка. тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Ребятушки, в прямом эфире Или... поклевочка. А-ха-ха-ха, поздравляю вас. Господа, поздравляю вас. Увы, Отпустите, я снимусь. увы, увы. Увы. Я, к сожалению, не видел, что вы там стоите. Я чуть правее возьму, извините. Увы. Мы думали на камеру поклевочка. Да, мы думали, что и хорошая. Ахаха. А вон, сколько, какой у вас вес? Какой у вас вес? 30-ка. А ё-моё, вот тебе и Орион. Ай, ай. Не, нет. Фу, Спасибо. нет. Ты знаешь, груза такие нормальные надо. Сейчас кинул, по-моему, 6, довольно-таки долго тонет. Вот, эхолот. Вот мы. Вот я приближаю. Я хочу сейчас сделать, чтобы здесь было 25 метров. Тут 50. Ну вот. Вот это коряжник. Тут пупок. Коряшки есть? Вот. Да. Солнце отсюда светит. Дай по солнцу называется. Меня только не попади. Ой, Не, ну на всякий случай. ничего страшного. Я не хочу. У меня, может, слышишь, плоскогубцы у меня есть, но доставать я не хочу. Ничего, если серьгу повешу. Не хочу. Да ты что? Правда, что ли? Посмотрим. Ну что-то Окунек вот. ничего. Поклевочка была? Да. Да? Окунек. Ну, я на такие, Прямо здесь. я на такие приманки, что у меня окунек не клюнет, только если хороший. Дай-ка я окуневую закину. Скажем так. Приманочку. А ты мне привяжешь флюр? Ну, по-братски. А то мне рулить, смотреть, еще и флюр вязать. Ничего. Не, ну ты ж... Ничего не знаю. Мы ж с тобой в одном Флюр экипаже. ему привязать. Давай флюр. Ну что там, ну там 5 сантиметров флюра осталось. Не знаю. Флюр давай. Сколько здесь написано? 0,285. Щуку на тоненького. Ты мне там морковочку сделай. Правильно. Ой. А ты мне карабинчик не взял? Спасибо. Ты настоящий друг. Я хочу обкидать станок. Что-то это хорошо. 23,6 вода. Вот отсюда.
Ну вот, 12 грамм, я тебе скажу, что по свалу маловато. Маловато. Угу. Ну, я вот шестерочку поставил. И, ну, так, нормально. Скажем, Вот она только опустилась. 2 оборота. Ну, секунды 3, наверное, да? 2. ну, я тебе скажу, здесь свалы идут прямо за камышами. И нормальные такие, я тебе скажу, свалы. Поэтому здесь нужно как-то либо сплавляться, либо что-то и ловить под тростником. Пятерочкой. Я ложу шею, да. Даже очень. Я пробовал агрессивную низкую. Ну, надо пробовать разные. Да. Мы пробуем. Подается сам по себе для большой. Нет, там не пляж, там он заросший. Выходы такие вот есть. Я туда ходил, выходы есть, с удочкой посидеть. Вон, смотри. Все места заняты. Можно даже толпиликом покидать. По обратке будет. Ух ты, эти еще полюбят, как я буду. Доливчики будут. 4, там коса. Нихуя там не коса, там нормально глубина. Значит, дальше надо. Да, по-моему, я попадаю. Я вот сейчас за него кидаю. Тяну на него, а потом спускаю. Ты попал. А я в эту сторону. А вот и пошел песок стучать в палец. Но очень мало. Куда? Вот туда, в сторону кола. Ну, я не знаю, до скольки она идет. Она ж не от берега до берега. Ну, понятно. Я помню, что где-то здесь вход был. Ребята, а между прочим, сейчас 10 часов. 10 минут. Да. И мы пока еще ничего. Ну, я думаю, что это трава это была, это не рыба. Как он хорошо кидает. Отлично кидает и точно. 12 граммами ловлю. Орион взял с собой, но не оборудовал. На что? Да ты, да ты. Шевелиться зацеп может? А? А может? Может? Нет. Сука сошла. Или хуй? Нет. Я через что-то тяну. Может тут сетка какая? А? Может, может, трава. Трава. О. Трава. В этой же траве должен быть окунь. А его нет. Почему? Почему? И оттуда с ям там тоже ничего, возле дамбы ходили. Пришли в противоположную сторону. Ну и как вам сказать, тоже ничего. Уже и блеск накидаем, и колебалки, и тейлспиннер не помогает. Надо уже завтракать, ехать. Время 11 часов. Ну ладно, еще крайний заброс. Вот сюда. Как он хорошо кидает. Как он хорошо кидает.
вот этой вот штукой закормиться. Давай, кормись. Кидаем близко, потому что идет свал. Вообще сразу. Вот эта вертушка сварена, вот это вот, видите, да, вот такая красивенькая. Вот такая. Она сварена в оливковом масле. 20 километров от Минска. Я вам могу сказать так, спрашивая у местных рыболовов, ну, все говорили, что здесь как бы можешь максимум поймать окуня, ну и мелкую щучку. Скажем так, я приехал со своими воблерами и резиной, подобрал груза, которую, ну, я поймал 8, самая мелкая была киль 270. Это самая мелкая, которая на самом деле была. Ну, основная масса такая, 1,5-2,5, и одну я поймал 5,620, по-моему, если... Мамка, да. Я был на этом водоеме, чтобы было понятно, такие водоемы я называю 2 раза переплюйкой. Да. То есть 2 заброса спиннинга, блядь, и водоема нет. 60-70. Да, 60-70 метров. И он в длину меньше километра. Километр, наверное. Километр такой. Озерцо такое, знаете. Ловят в основном все как бы линя и карася. Если клюет, то клюет там такие полкилограмма, килограмм, 1,5 линии. Карась от полкилограмма. То есть мелкий не клюет карась. Ты меня заставляешь окунуться в холодную воду. Какая холодная? Между 24. прочим, холодная. 24 градуса. Какая она холодная? А ты чего не купаешься? Не буду я. Ну зайди окунись, пожалуйста. Пошел. Ну, держать он тебя будет. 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 Не буду я. Вода холодная, на самом деле. Так что, ребята, я вам не могу гарантировать, что это качественный продукт, потому что испытания у нас прошли, точнее сказать, у нас испытания не смогли пройти. В следующий раз. В следующий раз. На самом деле вода холодная. Хоть она и 26 градусов. но вода холодная. 24. Ну, по-моему, 24. А, ну мы выплывем вечером, посмотрим. Кстати, скоро нам выходить. Я решил сесть на белую. Удочкой ловит и стоит фидер. И с моей стороны с лодки на лодке стоит фидер тоже. Как фидер. Кормушка. Соска, как хотите, можете называть. Клюет сразу. Ну, фанерка. Блин, как мне нравится ловить они. Еще и очень удачная леска попалась такая. А, сразу тут матчевая специально, Сразу, тон да. еще. Смотри. Оп. Да, сразу клюет. Ну, это мелочь. Такое же. Он же. Все он же. Ну, а я сейчас покидаю, пойду в теньке поставлю. Пока тенек с этой стороны будет. Ну. Клюет. Оп. Ну, уже бери. Одинаково. Ну, как из пулемета. Ну, вообще, как на подбор. Только кидай. Слушай, у меня, по-моему, есть весы. Взвесим потом. Хорошо? Да. Сколько наловили? Наловила. На фидер только что колобашки были. Слышишь? Да? Ну, хай. Если крупное что-то будет, то будет. А так, А он у тебя включен? конечно. Просто это такая же рыба. Да. Зачем мне кидаться фидером, если вон? Бери, не хочу.
Значит, за камышом идет свалчик. Сколько у тебя здесь глубина стоит? Метр 50 где-то. О, буквально через метр. Буквально через метр полтора начинается свальчик. На пятерочку где-то там. Да. Ну, я не помню уже там пятерочка или сколько. Посмотрим по эхолоту. Ну, по-моему, да. Потом идет, начинает плато 5-метровое. Да. Но он резкий. Я вот ловлю. Если я не забуду, я сделаю скрин, а может уже сделал, не вспомню. Вчера делал. Я сейчас. Опаньки. Так легко это самое кидается. Чтоб, о, видишь, чуть тронул, все, леска вот так. Ну, хорошая леска. Хорошая леска попалась. Я тебе скажу, что я специально для лески, у меня аж вторая есть пуля, поклевки, клюет. Я вижу. Я купил флюр 0,1. Рановато. Ничего. Ничего. Поводочек оторвался. Вот так. Чуть резче. Это что касаемо, кто-то на форуме каком-то заявил, что зачем? Типа троллингистам вообще не надо. Вот для этого и надо, что у вас воблер идет 50 метров, там 30 метров, неважно. За вами. Информация до него, можете куда его повести. Сообразить, чтобы идти по бровке. Вот, я видите, иду, вот. Перепады пошли. Ну, в основном это вот где выходы с берегов. Ветра нет сегодня. Такую не хочет. Когда идет по илу, вот стук идет не в палец, а кивок работает именно кончик узилища. О, пошел камень или что-нибудь твердое, слышу в палец. Песок. Но много очень ила. Песка больше возле дамбы. Подлещик селитерный ходит. О! Как бы было что-то касание. Провисание лески, смотрите. Очень удобно. Я имею в виду контролируется проводку по провисанию лески. Ну, рано, что вы там ловите. То же самое. Попадает ил, то ли медленнее, что ли, можно описать эту ситуацию. Когда на песок, визуализация, она не нужна. Собственно, здесь вообще тут можно закрыть глаза, чисто держать темп. Оп. Видите, как отдается. Без всяких выкрутасов, ни подбросов, ничего. Просто 2 оборота. Падение где-то 2 секунды. $12 грамм стоит. Плюс Беркли. Этот не Беркли, сад Беркли, по-моему. Вообще 5 забыл. У меня, по-моему, есть еще. Так. Не хочет. Я думаю, что ее тут нет. Бель там стоит. Хищника немає. Ну что, пошли дальше.
Видите, я хочу. Вот. Значит, когда мы пришли на точку, и у нас еще запись идет, во-первых, забыл я это сделать, надо его остановить. Видите, остановка, подтверждение, да. Сонар, там, вот он. Значит, здесь я указываю высокое разрешение. Хочу, потом покажу, может быть покажу, если, потому что карты рисовать так себе удовольствие, я вам скажу. Вот генезис, на основании его данных мне преобразовать, да, подтверждение. И вот оно будет сейчас преобразовывать. Преобразовывать достаточно долго, потому что, как ни крути, процессор здесь самый легкий. Пока это не произойдет, вы ничего с эхолотом сделать не сможете. То есть он у вас будет сейчас крутиться. Так, что я хочу сделать? Я хочу посмотреть. Сейчас мы дождемся, я включусь. Ну, минуты, наверное, 3 точно я сижу. Вот он начал запускаться. То есть 0 был долгий, потом единица. И сейчас вот он тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. При сохранении, преобразовании и так далее. Много отдыхающих рыбаков. И вот они, представляете, вылавливают всю эту мелочь. Давайте попробуем вот эту. Ну, потому что совсем как-то не хочет. Так, пробьем сначала тот свальчик. Стиль, полный стиль. Я не знаю, кто как держит удилище. Я держу удилище вот так. Вот у меня вверх уходит кончик, проходит через согнутые плечи. Так что у меня нормально. Опаньки. Вот это кинул. Видели, как кидает? Прямо в камыш. Где песочек. Еще момент. Я держу так, что у меня расслабленное положение. Что у меня нитка и удилище всегда под нагрузкой. То бишь я всегда чувствую натяжение. За счет того, что, видите, я вот руку опускаю, я натяжение чувствую. О, видите? Оп, опустила. То есть постоянный контакт с приманкой. Постоянный. Свободного падения у нее там бесконтактно со мной. Практически нет. Вот чем мне нравятся эти удилища. Понимаете? Именно вот эти. Они очень чувствительны в плане проводок. Плохо кинул. В плане проводок. По траве где-то вы касание рыбы, касание чего-то. Это оно будет по-любому. Понимаете? А тут важно еще понимать, о каком отстуке идет речь. Насколько глухое там удилище или... Так, меня что-то крутануло. Свал пошел. Ой, я провалился в свал. Очень удобно по нитке.
Оп, повисло, видите? Оп. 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 Не знаю, вам видно. Пошел свал. И пошла глубина. Уже такая здесь метров 5, наверное. Ну там же, где мы стоим. Нету и здесь. Ну что, пошли под лэп сходим. Вот так вот. И ходишь, ищешь. Потому что, значит, мы поднимаем якорь. Делаем запись. Запись. Убираем. Вот такую картинку мы будем сегодня наблюдать. По настройкам эхолотов у нас стоит 450 Гц. Вот так вот отцепляюсь. О, мужик тянет. Посмотрим на фидер. Ничего. Уже собираемся. Уже тут сохнет, все, кое-что убрали. Ну, сегодня ловил Виталик на матчевую удочку возле берега практически. Ну, весы у нас, к сожалению, батарейка ляснулась. Короче, намочилась, в прошлый раз не работает. Но визуально, я думаю, что там килограмма 3 будет по-любому. Доставай. А ты вот так на бок ее положи. Ну вот. Ну, килограмма 3 есть. Ну. Здесь. Мелкая, правда. Ну, что делать. Короче, такие вот рыбалки Вот бывают. такая рыбалка у нас Да. получилась. Водоем очень перспективный. Рельефы, глубины. Ну, и песочек, и илистое дно есть. Но вот что-то рыбы как-то нету. Не знаю, может из-за большой воды по кустам попряталась. Ну, очень так прикольно, конечно, здесь. Так что хищника мы не поймали, но ловили вот такой вот рыбки. Ну, так что не переключайтесь, смотрите. В следующий раз куда-нибудь еще поедем. Через пару недель. Все. Всем пока. Мусор мы за собой берем. И вам рекомендую за собой мусор вывозить. Все, с вами был Митяй и Виталик. Пока. До новых встреч.